Сегодня не пустила сына в школу. Сильно раскашлялся, сопли такие, знаете, прям. Купила себе 2 реально копеечных средства, натуральных, которые очень здорово и быстро справляются. Уже завтра пойдет в школу. Добавляйтесь в мой закрытый WhatsApp Wellness блог. Я расскажу там подробнее, что и как из натуральной аптечки, не прибегая к аптечным синтетическим препаратам, я давала ребенку, что за 1 день это все исчезнет.